Привет, народ ютуба. Посылка у нас $1.86, 111 грамм завесила. Так, что я тут разорвал, непонятно. Тут у нас несколько пакетиков. Раз, два, три, четыре. 4 посылки в одной посылке. Сейчас будем разбираться с ними. Итак, начнем с серенькой. Тут непонятно, что написано. Не очень заморачиваюсь. О, долго оно шло, очень долго. Ну просто очень долго. Это у нас получился Powerbank. Тут ничего не написано толком. Кнопочка, типа кнопочки. Какой ужас. Все тут рассыпано. Конструктор, в общем. 3 батарейки, аккумуляторы, не знаю. Короче, что-то сюда должно запихиваться. Ням-ням. Сейчас попробуем что-то соорудить. Так, плюсы и минусы. Я думаю, тут одной хватит. Во. Это просто емкость будет увеличиваться. Тут должен быть индикатор где-то. А, да. 4 штуки показывает. Тут оно гнезда и кнопочка. Чего? Блин, как бы вам показать? Так, попробуем фонарик. Видите, да? Цифры не меняются. О, так четко видно. Подделка. А там с циферками показывали. Надурили. Ладно. Фиг с вами. Фиг с вами. Сейчас посмотрим. Ох, аж 3 штуки, что я даже сразу и не заметил. Сейчас подгрузим. Включил. Алло, давай фокус. 0,807. Ну, получается, преобразователь стоит на повышение. В данном случае данная зарядка заряжала мне аккумулятор 140 миллиампер. А сюда переключил вот на эту шкубатуру 0,07. Я не знаю, что она будет заряжать. По-моему, она ничего не зарядит. Это, блин, игрушка какая-то. Ну, игрушка не игрушка, а рабочая вроде как игрушка. Короче, фигня. Идем дальше. Смотрим на следующую коробочку. Тоже что-то непонятное для меня. Ага. Это новогодние игрушки, в общем. За батарейки вставляем 3 штуки. И оно светится. Желтеньким, наверное. Сейчас я батарейки нарою. Так, нашел батарейки. Одеваем по схеме. Сразу заработало. Выключили. Включили. Короче, тупо светится и все. А там нет какой-то схемы, чего-нибудь такого, не? Ничего, просто светится и все. Грустно. Я думал, хотя бы мигать будет. Не хочет мигать. Отказывается. Ну ладно, не очень-то и хотелось.
подумаешь. Так, еще вот тут вообще что-то маленького. Маленькая очень. Ха-ха. Да. Переходничок, в общем. Так, как бы его открыть. О, правильно открыл. Это его фамилия, наверное. Для чего это? Включаем смартфон. Сейчас попробую смартфон найти. Так, проверяем. Включаем. Ничего не происходит. Берем флешечку. Впихуем. Не впихуется. Ого, тугенько пошла. Файл менеджер плюс открыт приложение файл менеджер плюс для управления устройством диск 2.0. Вопрос. Запустить приложение файл менеджер при подключить. Окей. Что-то там появилось. USB накопитель есть, появился. Это нас не интересует. Извлечь безопасно. Блин, вам не видно. Чего молчите? Сказали, что не видно. В общем, вот такая информация появилась. Давайте обзор сделаем. Как всегда. Теряем фокус. Вот это оно и есть, да. 3D принтер. То есть можно шариться в папочке. Какая хорошая штука. Тут музло разное. Тоже немерено. Это дочкина. Тут снайпер. Игра. И системная информация якась. Ну, в общем, пожалуйста. USB накопитель. Все работает. А как извлечь? Вот, извлечь. Все, извлекаем. Так что годная штука. Теперь можно на смартфоне память гонять. Так, идем дальше. Останет. Больше ничего не высыпается. Брелочек. И заклеили как попало. Как не попадя. Такое на ощупь тактильно. Мини торч. Open. On off. В общем, круть-верть, круть-верть. Как разобрать, чтобы сломать. Мне не хочется его крутить дальше. Ладно, когда батарейки сдохнут, потом вскрою. Покажу. У меня есть рубрика, что там внутри. Я думаю, так вот в сумке поковыряться, где-то в подъезд зайти. Или что-то в этом роде, думаю, вполне окейно будет. В сумочку положить. Или на сумочку. Тут карабинчик. Пум. И крутится, вертится, не запутается. Насчет крепости не знаю. Ну, я думаю, не оторвется. В общем, вот так. О! Это то, что сегодня удалось нам распаковать. Ссылки оставлю в описании. Ваши комментарии, мысли по этому поводу. Подписываемся на канал. До новых видео. Всем пока-пока.